Такое вот замечательное панно из тамошнего времени еще. Мы отъезжаем, уступаем место вот ребятам, французам. У нас в планах заехать. Не, назад надо сдавать. В планах заехать на Боне. Поесть хачапури. Ну и потом уже в Кабулете. И вот мы приехали на рынок Бони. Парковаться, правда, приходится далековато, но иного выхода нет. О-о-о. Тоже 8. Она за 6. Да. Подожди, ты хоть... Ну что, рассказывай. Сейчас хачапури сделаем. Спасибо большое. Все съесть не смогли, забираем с собой. Грузин, да есть? Мы приехали в Кабулете, сейчас вот воду зальем. А попробовать, может, через шланг? Попробуем. И потом поедем место себе искать. Не под солнцем. Воду залили, едем искать место. Я немножко расскажу о себе. Я уже сказала, что меня зовут Полина Алексеевна. Я являюсь преподавателем по английскому языку в онлайн-школе Foxford. Может быть, с кем-то вы с вами встречаетесь. Преподаю в основном в начальных классах. Николай – самый хохочущий смайлик. Я люблю игры. Вот оно. Ребята, самое интересное – изучать английский с помощью игр. Поэтому сегодня будем двигаться. Жду ваши веселые смайлики. Давайте поможем. И пошли. Walk. Наверное, слышали выражение go for a walk. Идти на прогулку. Вот это просто гулять. Walk, walk, walk. О, я вижу, Эмма мне отправляет смайлики гуляющих собачек. Walk, walk, walk. Нет. Степа, не переживай. Ехали мы 3 минуты, да? Ну, тут недалеко. Что там? Мне кажется, Семену просто ничего другого для счастья не надо. Жареные крылья на костре, картошка печеная, Кабулете. Вот так примерно выглядит съемка заката. А Семен здесь бегает с девочкой из Литвы. Мы уже видели этот автодом еще, наверное, вот минувшей зимой. Постоянно здесь катался. Такой он оригинальный в плане того, что у него сзади 2 оси. Он трехосный. Ну, наверное, какой-то крутой.
Каждый занят своим делом. Пойдем, мне ведь надо еще... Ты сам это строил или с друзьями? Да, Что да? это я с ними строю. Мгм. И что это такое? Вон там, это, сейчас покажу, что это. Вот, это вот король, это его дом, Мгм. это пушки, это вот снаряды для пушек, это мушкетеры, это там вон командир армии, тут моя подруга сделала немного армии, но не достроила. Я Уехала. понял. Тут вот ров я сделал. Вы думаете, почему здесь вот эта канавка? Потому Где? что вот это. Почему? Потому что это второй ров. Ага. Я понял. С крокодилами, да? Ну, почти. Я собираюсь потом фольгой обмотать вот здесь всё и вот здесь все. Одевай свои ботинки, пошли плавать на сапсерфе. Залить все там водой и все. Мы сейчас пойдем испытаем сапсерф наш. Мы второй приобрели, ну как-то так, вне сезон взяли его бэушный, и надо сейчас испытать. Пушики мои тут решили на сабе поплавать. В гидроках, все как положено. Одно сел, нет? Да, коснулся. Давно это? Как водичка? Нормально. Нормально? Сейчас, подожди. Я отплываю. Давай. У нас Не надо приехали гости в большом количестве. Сейчас будет осуществляться Так, до дороги, да? пикник. Ну, малыш что-то Вот так там до дороги и туда, да? попал куда-то неудачно. Ну что, сегодня большая компания собралась, да? Ты познакомился со всеми ребятами? Да? А ты Аню вспомнил? Да, помню. Ну, Я ее помню. привет. Немножко жужжит. Коммунальные службы косят траву. Царевна на троне тут. Ваше Величество. Добро пожаловать в наш лагерь. Смотрите все сюда. Какое у вас настроение? Вот. У нас тут такой аттракцион. Место.
Банда. Нас тут катают на дырявом прицепе. Это так здорово. Прикольно. Ну, когда дед... И не маленький. Конечно, попрыгали, да? Ты хочешь постоять? Давай. Да, покажите. Мне большой очень нравится. Помашем. Сейчас буду почки. Почки, Ты не бойтесь, А попы на почках не отобьются попы? Нет, не отобьются. Вау, вот это Ой, Саша, спасибо вообще. Я еще, наверное, раз. А, конечно, ты поблагодари за этот раз-то сначала. У меня место. У нас места нет. Ну, постанем рядом. Давай, бери тетю Вику за руку, я поснимаю, да? Иди с песней спеть. Аню бери, спой песенку. Бери за руки, спой песенку. Давайте. А что мы должны петь? Ну, тут такая секта, да. Я поняла. Хорошо. Спасибо земле за все, что есть у нас на столе. И пусть у всех людей на земле будет хлеб на столе. Приятного аппетита. Спасибо всем, кто это приготовил. Ты нас Да, покатаю. покачай! Семен! Ну, вы починили назад свою конструкцию? И сделали гораздо лучше. Сделали лучше, да? Вообще замечательная, видите, какая-то. Всю рыбу распугали. Распугали всю рыбу. У папы уже не получается грести. Сегодня 10 июня. Человек проснулся, мы здесь уже обжились. Вчера полдня бесились на сапсерфе. Всем все понравилось. Сними его эти. Покажите ваши руки. Руки сними его. Ну нормально. Ну просто вытяни и покажи. Семен, ну И сними его кроксы. Мне кажется, я их потом не отмою. есть небольшие дефекты. Но просто здесь такой песок, он ближе к вулканическому. Да, иди сюда. Ну еще много кострищ, поэтому такая вот грязь. Вон там твоя подруга орехи колет. Ведь. Наша вредная морда, или как. Ну, Марина решила физическую нагрузку осуществить по утру. Доброе утро наше. Вот так выглядит. Это заснять. Вот у нас все полезное. Овсянка, жуки, рассказы. Здесь конфеты без сахара. Да, картошка с салом. Водичка. Что с Гаврюшей? Ну хватит, уже дядю напрягаете, не надо. Один раз. Семен, Нет, Семен, ну уже некрасиво. Сыграйте в шахматы. Вдвоем не справились, позвали этих ребят, и, короче, и собака еще там рядом. Так собаки помогают. Ну, ребят, надо хотя бы по картошечке с салом угостить. А мы же отнесли, да, ребята. Ого, вы какого кабана Ничего принесли? себе, вот это вы молодцы. Это мамонт целый. Крутые, да? Давайте мне Ничего себе. Это на всю ночь. 5, 7, 5. Ну, всё. Все давайте.
борщ покажем. Борщ покажем. Как борщ. Ну да. Не, это уже не борщ, это такой, Да как бы, борщ. это его нет. Второй, это наш, Это из был, Черноземья такой борщ. Если меня вложить в детей, ну, хорошо, Почему? Это книжки, это сказки, это игры, это про кружки. меня. Это деньги. Ну. Это деньги. Блин, зачем мой палец? До свидания, друзья. Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Напишите комментарий и поставьте лайк. До свидания!